Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3 річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон.gov.ua та за телефонами 284-05-64 у Києві або 24-66-85 та 24-66-77 у Кіровограді. Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим разом заради добра. Інформаційний блок каналу Кіровоград продовжує тема дня. І сьогодні у нас у студії заступник голови облдержадміністрації Олександр Чернявський. Я вас вітаю в нашій студії. Добре сьогодні віде. говоримо про комунальні звичайно проблеми, якщо ви у нас в студії. І спершу розкажіть нам про опалювальний сезон, як він проходить наразі. Ну в області у нас отопительний сезон проходить стабільно, хорошо я хочу сказати. Тобто всі підприємства теплоснабження, водоснабження, водоотведення працюють в робочому режимі, тобто нормально, ніяких проблем немає. аварийные ситуации, Шага. которые возникают вообще, то есть это связано с тем, что у нас изношены очень сильно сети, они ликвидируются очень оперативно, то есть я хотел бы даже выразить благодарность как работникам теплоснабжающих предприятий, водоснабжающих предприятий, водоотведения, а также и сотрудникам руководству Государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Кировоградской области, потому что они действительно в те морозы, которые были у нас сильные, заметы, они приходили всегда на помощь, были дизель-генераторы, был обогрев, они помогали всегда и э, техникой І також ну своїми силами і знаннями, Тому все оперативно дуже устранялося наразі. Вже плюсова температура на дворі, і зазвичай цей період виникає багато запитань. А як же ж у цей період будуть проводитися розрахунки? Що з цього приводу можете сказати? Ну є підприємства, які працюють зараз в режимі нормативного потріблення газу. Я Ємінуто мінімальне мінімальне потребління газу для того, щоб працювало котельне оборудовання. и у нас даже, как в так народе говорят, перетоп есть. То есть открытые окна сейчас видят, действительно очень жарко. К сожалению, нельзя остановить предприятие. То, -то есть не можно. То, то есть они работают на технологическом минимуме сейчас. Мы контролируем, потому что очень жесткий контроль идет со стороны правительства, со стороны профильного министерства по потреблению газа. Так называемая корреляция по температурному режиму. Смотрят температуру окружающей среды, то есть воздуха, и потребление газа. Поэтому Уменьшить навіть як би ми хотіли і могли, ми не можемо, тому ж так сожалення та робота оборудовання. Стан доріг після ось таких пікових морозів. Який він сьогодні, і чи очікуєте ви чогось надзвичайного вже навесну, надзвичайної кількості роботи собі? Ну, я хочу сказать, что состояние дорог у нас удовлетворительное. И также это не наша оценка, это субъективное мнение наших коллег, которые ездят территорией территории области, и также э, руководителей министерств, с которыми мы общаемся, они действительно ставят в пример нашу область и совещание, которое, например, проводил на прошлой неделе профильный вице-премьер. Александр Юрьевич Вилкул, замечаний к нашей области не было. Наоборот, вот я в телефонном режиме от заместителей министра, от министра слышу только хорошую оценку нашей работы. Это, значит, работа прошлого года, то есть более качественно были сделаны ремонтные работы дорог. И сейчас уже, когда позволяет температурный режим, холодный асфальтобетон, есть такая технология, он был заготовлен своевременно. Сейчас, где не стоит вода по дорогам, проводится ямочный ремонт. Мы каждую неделю проводим совещание службы автомобильных дорог. Обл. автодор, те проблемные участки, которые стоят на контроле, то есть те обращения и обращения граждан, которые поступают на горячую линию непосредственно в письмо в виде поступают в администрацию, они берутся на контроль, выезжаются на место и, естественно, мы в первую очередь для проезда школьных автобусов, также для маршрутных автобусов, чтобы... Ну, то есть эти, эти дороги у нас постоянно находятся на контроле, сейчас мы их делаем. Области изменшили поставление газа. Есть такая информация. Детализуйте, пожалуйста. Нет, ну эта информация, наверное, не совсем корректно подана была. То есть это те предупреждения, которые рассылаются нефтегазом для того, чтобы существовала задолженность у всех предприятий по стране. И это как бы предупреждение для того, чтобы увеличивали расчеты. На самом деле я хочу сказать, что по информации Кнефтегаз Украины, которая есть, вот у меня даже на столе официально можете посмотреть, за 2014 год и непосредственно по состоянию на 1 февраля расчеты нашей области по газу составляли 8,8%, в то время, когда расчет по Украине в среднем составлял 61%. То есть мы намного выше других областей, и есть, ну я не буду называть области, но есть такие расчеты, как 2%, 1%, меньше, а у нас 8,8%. Якщо взяти загалом комплекс комунальних проблем, чи моніторити ви звернення на гарячу лінію? Чи надходять вони вам, зокрема, і які серед цих звернень на першому місці? Яких найбільше скарг на що? Ну, більше всього, звісно, було по теплоснабженню. Там непосредственно і у потребителів на ну, нашого города є мій особистий телефон, є телефон прийомний. дуже часто дзвонять жителі. В приемную мне звонят и ну, жалобами о том, что там низкий температурный режим. Но тот анализ, который мы проводим, он говорит о том, что проблем работы теплоснабжающих предприятий нет. Абсолютно нет. То есть это есть проблемы с внутридомовыми сетями. То есть это зона ответственности жеков, Крепов, городской власти. И когда, например, приходит на горячую линию обращение о том, что у меня в одной комнате холодно, а в другой температура высокая, то это, значит, завоздушная внутридомовая система. Также очень много проблем и сложностей принесли переделывания внутридомовых систем в связи с установкой автономного отопления. В, этом году, в прошлом году мы взяли это под жесткий контроль. То есть мы будем участвовать в работе комиссии, которая будет выдавать разрешения, будем осматривать проведение этих работ, потому что нарушается гидравлика сама внутридомовая, и некоторые потребители, которые являются абонентами центрального теплоснабжения, естественно, у них возникают определенные неприятности, потому что нарушение именно гидравлического режима, оно способствует тому, что снижается температура или за воздушный стояк, или вообще иногда даже были случаи, когда вообще отрезали. То есть неудобно, когда через квартиру проходит труба, и некоторые жители просто брали, отрезали, и жители верхних этажей оставались вообще без отопления. Мы это э, узнавали уже с началом отопительного сезона, конечно, разбирались и помогали решить эту проблему. Ви спершу назвали, що найбільше скарг на завоздушення через неправильну експлуатацію і через недбання ЖЕКу і місцевої влади. Чи ви відстежуєте, як вирішуються ці ці питання і якось ви? на мисскую владу? Я хочу сказать, что действительно Крепы э, и ЖЕКИ работают хорошо. У нас есть полное взаимопонимание сейчас. Они очень оперативно работают. Просто я говорю, что массовость то есть не хватает mm -hmm. людей. И то завоздушивание, которое было, оно приводило. Они оперативно устраняли. Я знаю, и днем, и, вот и ночью, и, и выходные не работали. То есть ни в коем случае я хотел бы выразить как раз благодарность работникам всем, всем э, жилищно-коммунального хозяйства, абсолютно всем и по уборке улиц, которые и Жеки, и КРЭП, и слесарь и, ну всем. Абсолютно. Нету никому замечания. Наоборот, только слова благодарности. Единственное, что, опять же, несанкционированное вмешательство в внутридомовые сети, оно приводило к тому, что люди оставались, например, без тепла, поступала заявка, выходили бригады, изучали, ну и устраняли это. Также я хотел бы сказать, ну, чтобы наши жители относились с пониманием ситуации, когда были порывы, например, да, то невозможно оперативно. Есть у меня информация, когда устраняли за 2-3 часа. То есть очень хорошо работают наши службы все и предприятия. Единственные были проблемы, когда надо взять согласование. Были такие случаи, особенно на Волково, когда вот 20-градусный мороз раскапали, и службы МЧС приехали, все мы там находились, нашли порыв, начали копать, а там проходят высоковольтные провода, которых нет в схемах согласования. То есть это те старые провода, и естественно, там иногда вручную приходится копать, понимаете, чтобы не повредить это, коб... э... телефонные, силовые кабеля, газопроводы. И вот в эти, скажем... Низькоградусний морози, які у нас ідуть. Сотрудники да? працюють, руками працюють в усі тяжелих условиях. Я вам дякую. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був заступник голови обласної державної адміністрації Олександр Чернявський. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.